Жил-был однажды королевич. Не хотелось ему больше оставаться дома у своего отца, а так как он ничего не боялся, то подумал: пойду я по белу свету странствовать, и не скучно мне будет, да и насмотрюсь я на разные диковины. Пообщался он со своими родителями и ушел от них, и шел все напрямик с утра до самого вечера, и было ему все равно, куда путь ведет. Случилось так, что подошел королевич к дому одного великана. Утомился он и сел у дверей отдохнуть. Стал королевич по сторонам разглядывать, и вдруг заметил во дворе у великана игрушку. Были то два огромных шара и кегли в рост человека. В скором времени явилась у королевича охота поиграть в те кегли. Он расставил их и начал сбивать шарами. И когда кегли падали, он громко кричал от того, что было ему весело. Услыхал великан шум, высунул голову в окно и увидел человека. И был тот ростом, как все люди, однако ж играл в его кегли. «Эй ты, козявка!» — крикнул великан. «Что это ты в мои кегли играешь? Откуда у тебя такая сила?» Посмотрел королевич наверх, оглядел великана и сказал: «Ах ты, чурбан этакий! Что же ты думаешь, что у тебя одного только сильные руки? Я могу все, что захочу». Сошел великан вниз, начал с удивлением смотреть на игру в кегли и сказал: «Если ты такой человек, то ступай и принеси мне яблоко с дерева жизни». «А зачем оно тебе?» — спросил королевич. «Это яблоко я хочу не для себя», — ответил великан. «Есть у меня невеста, это она его требует». Ходил я, бродил немало по свету, но такого дерева отыскать никак не мог. «Уж я его отыщу», — сказал королевич, — «во что бы то ни стало». Говорит великан: «Ты думаешь, что это так уж легко? Сад, где растет дерево, обнесен железной оградой, и лежат у ограды в ряд дикие звери. Они несут стражу, и никого из людей туда не пускают». «О, меня они пустят», — сказал королевич. «Да, но если ты попадешь в этот сад и увидишь висящее на дереве яблоко, то это еще не значит, что ты его сможешь сорвать. Висит перед ним кольцо, и тот, кто захотел бы достать и сорвать яблоко, должен сначала просунуть в него руку, а это еще никому не удавалось». «А мне удастся», — сказал королевич. Попрощался он с великаном и двинулся через горы и долы, поля и леса, и пришел, наконец, к волшебному саду. Лежали вокруг него звери, но они опустили головы вниз и спали. Они не проснулись и тогда, когда он к ним подошел, и даже когда через них переступил. Вот перелез королевич через ограду и благополучно попал в сад. И росло там посередине дерева жизни, и сияли на ветках его красные яблоки. Он забрался по стволу наверх, хотел было протянуть руку за яблоком, вдруг видит, висит перед ним кольцо. Он легко просунул в него руку и сорвал яблоко. Но вдруг кольцо крепко сжалось вокруг руки, и тут королевич почувствовал, что могучая сила проникла в его жилы. Он спустился с яблоком вниз с дерева и не захотел перелезать через ограду. Взялся рукой за большие ворота, и стоило ему только их потрясти, как они с треском растворились. Он вышел из сада, но проснулся лев, лежавший перед оградой, и бросился за королевичем.
но не в дикой ярости, а пошел следом за ним покорно, как за своим хозяином. Принес королевич великану обещанное яблоко и сказал: «Вот видишь, я достал его без всякого труда». Обрадовался великан, что его желание так быстро исполнилось, поспешил к своей невесте и дал ей яблоко, которое она требовала. Но девушка была и красавица, и умница. Она не увидела на руке у великана кольца и сказала: «Я тебе до тех пор не поверю, что яблоко добыл ты, пока не увижу у тебя на руке кольца». Сказал великан: «Для этого мне надо вернуться домой. Я его тебе принесу». Он думал, что кольцо легко будет отнять силой у слабого человека, если тот не отдаст его по доброй воле. И вот потребовал великану королевича кольцо, но тот отказался. «Где яблоко, там должно находиться и кольцо», — сказал великан. «Не отдашь его по доброй воле, придется тебе из-за него со мною сразиться». Долгое время боролись они между собой, но великан не мог ничего поделать с королевичем. Волшебная сила кольца делала его могучим. Тогда великан схитрил и сказал: «Мне от борьбы стало жарко, да и тебе, пожалуй, тоже. Давай выкупаемся в реке и освежимся, а потом начнем снова». Королевич, не подозревая никакого коварства, подошел с великаном к воде, но снял он вместе с одеждой и кольцо с руки и прыгнул в реку. Вмиг схватил великан кольцо и бросился бежать. Но лев заметил вора, кинулся за великаном в погоню, вырвал из рук у него кольцо и принес его назад своему хозяину. Спрятался великан за дубом, и когда королевич одевался, он напал на него и выколол ему глаза. И стоял теперь королевич слепой, не зная, что ему делать. Подошел к нему великан, опять схватил его за руку, собираясь его куда-то вести, и привел его на вершину высокой скалы. Он оставил его там, а сам подумал: стоит ему сделать несколько шагов, и он разобьется насмерть, и я смогу тогда снять с него кольцо. Но верный лев не покинул своего хозяина. Он крепко схватил его за одежду и оттащил назад. Явился великан, хотел ограбить мертвого, но увидел, что хитрость его не удалась. «Неужто нельзя никак уничтожить такого слабого человека?» — молвил он, разгневанный про себя, схватил королевича и повел его снова другой дорогой к пропасти. Но лев заметил злой умысел и помог хозяину выбраться из беды. Когда великан подвел слепого совсем близко к обрыву, он выпустил руку королевича и хотел оставить его одного, но лев толкнул великана, и тот упал в пропасть и разбился. Верный зверь оттащил своего хозяина от края пропасти и привел его к дереву, где протекал прозрачный светлый ручей. Сел королевич у ручья, а лев улегся рядом и лапой обгрызал ему лицо. И только попало несколько капель королевичу в глаза, как смог он опять немного видеть. И вот он заметил птичку, которая ударилась о ствол дерева. Потом спустилась к ручью, выкупалась в нем и, не коснувшись деревьев, взлетела-мелькнула, будто к ней снова вернулось зрение. Увидел королевич в этом знак Божий, нагнулся к воде и омыл в ней лицо. Когда он поднялся, глаза его стали чистые и ясные, какими еще не были никогда. Поблагодарил королевич Бога за его великую милость
и продолжал странствовать по свету вместе со своим львом. Случилось однажды, что пришел он к замку, а был тот замок заколдованный, и стояла в воротах замка дева. Она была стройная, и лицо было у ней прекрасное, но вся она была черная. Она заговорила с королевичем и сказала: «Ах, если б ты мог расколдовать меня от злых чар!» «А что я должен для этого сделать?» — спросил королевич. И ответила дева: «Ты должен провести 3 ночи в большом зале заколдованного замка, но ты не смей допускать к себе в сердце страх. Если тебя станут мучить самыми ужасными пытками, и ты выдержишь, не проронив ни звука, я буду расколдована. Жизни отнять они у тебя не посмеют». И сказал тогда королевич: «Я не страшусь, и с Божьей помощью попытаюсь». И вот он весело отправился в замок, и когда уже смеркалось, он уселся в большом зале и стал дожидаться. До самой полночи было тихо, но вдруг поднялся большой шум. Изо всех углов и закоулков явились маленькие чертики. Они сделали вид, будто его не замечают, уселись посреди комнаты, зажгли огонь и затеяли игру. Если кто проигрывал, тот говорил: «Это неправильно, здесь кто-то находится из чужих, это он виноват, что я проиграл». А другой чертик сказал: «Постой, вот я к тебе явлюсь, эй, ты там за печкой». Крики становились при этом все сильней и сильней, и никто не мог бы их слушать без страха. Но королевич продолжал сидеть совершенно спокойный, и страха у него не было. Но вот, наконец, черти повскакали и накинулись на него, и было их так много, что защищаться от них королевич был не в силах. Они таскали его по полу, щипали, колотили, били и всячески его терзали, но он и звука не проронил. Под утро они исчезли, но он так изнемог, что не в состоянии был пошевельнуться. И когда наступил рассвет, явилась к нему черная дева. Она держала в руках маленький пузырек с живой водой и обмыла его ею, и вмиг он почувствовал, что все боли исчезли, и его жилы наполнились свежими силами. Она сказала: «Одну ночь ты выдержал удачно, но тебе предстоят еще 2». Потом она снова ушла, и когда она уходила, он заметил, что ноги у нее стали белые. На следующую ночь черти явились опять и принялись за игру. Они нападали на королевича и колотили его куда сильней, чем в прошлую ночь, и все тело у него покрылось ранами. Но от того, что он выдержал все молча, им пришлось его оставить. И когда взошла утренняя заря, явилась дева и исцелила его живой водой. А когда она уходила, он с радостью увидел, что вся она стала белая. Осталось ему выдержать еще 1 ночь, но то была самая трудная. Чертовы привидения явились опять. «А, ты еще здесь!» — закричали они. «Сейчас тебя будут терзать и пытать так, что ты задохнешься». Они кололи его и били, бросали в разные стороны, таскали за руки и за ноги, будто собираясь его разорвать. Но он все вытерпел и звука не вымолвил. Наконец черти исчезли, а он лежал без чувств, не мог и пошелохнуться. Даже глаз он не мог открыть, чтобы увидеть деву, которая явилась к нему и окропила и облила его живой водой. И вмиг он избавился от всяких болей и почувствовал себя свежим и бодрым, будто только что очнулся от сна. Он открыл глаза
и увидел стоящую перед ним деву, и была она вся белоснежная и прекрасная, как ясный день. «Вставай», — сказала она, — «и трижды взмахни над порогом своим мечом, и все будет освобождено от злых чар». И только он это сделал, весь замок был расколдован, и оказалась дева богатой королевной. Явились слуги и сказали, что в пиршественном зале накрыт уже стол и поданы блюда с едой. Уселись королевич с королевной за стол, ели и пили вместе, а вечером они отпраздновали великой радости свадьбу.